Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Братья Гримм. Госпожа Метелица. Сказка. Была у одной вдовы дочь. Была у нее еще и падчерица. Падчерица прилежная, красивая, а дочка и лицом не хороша, и лентяйка страшная. Дочку свою вдова очень любила и все ей прощала, а падчерицу заставляла много работать и кормила очень плохо. Каждое утро должна была падчерица садиться у колодца и прясть пряжу. И столько ей нужно было спрясть, что часто даже кровь выступала у нее на пальцах. Однажды сидела она так, пряла и запачкала кровью веретено. Наклонилась девушка к колодцу, чтобы обмыть веретено, и вдруг выскользнуло у нее веретено из рук и упало в колодец. Заплакала падчерица и побежала домой к мачехе рассказать о своей беде. «Ты его уронила? Ты его и доставай!» — сказала мачеха сердито. «Да смотри, без веретена не возвращайся!» Пошла девушка обратно к колодцу. Из горя взяла, да и бросилась в воду. Бросилась в воду и сразу сознание потеряла. А когда очнулась, увидела она, что лежит на зеленой лужайке. С неба солнце светит, а на лужайке цветы растут. Пошла девушка по лужайке, смотрит, стоит на лужайке печь, а в печи хлебы пекутся. Хлебы крикнули ей: «Ах, вынь нас, девушка, из печи поскорее! Ах, вынь поскорее, мы уже испеклись, а не то мы скоро совсем сгорим!» Взяла девушка лопату и вынула хлебы из печи. Потом пошла она дальше и пришла к яблоне. А на яблоне было много спелых яблок. Яблоня крикнула ей: «Ах, потряси меня, девушка, потряси! Яблоки давно уже поспели!» Стала девушка трясти дерево. Яблоки дождем на землю посыпались, и до тех пор трясла она яблоню, пока не осталось на ней ни одного яблока. Сложила девушка яблоки в кучу и пошла дальше. И вот, наконец, пришла она к избушке. В окно избушки выглянула старуха. Изо рта у нее торчали огромные белые зубы. Увидела девушка старуху, испугалась и хотела бежать. Но старуха крикнула ей: «Чего ты испугалась, милая? Оставайся-ка лучше у меня. Будешь хорошо работать, и тебе хорошо будет. Ты мне только постель стели получше, да перину и подушки взбивай посильнее, чтобы перья во все стороны летели. Когда от моей перины перья летят, на земле снег идет. Знаешь, кто я? Я сама госпожа Метелица». «Что же, — сказала девушка, — я согласна поступить к вам на службу». Вот и осталась она работать у старухи. Девушка она была хорошая, примерная, и делала все, что ей старуха приказывала. Перину и подушки она так сильно взбивала, что перья, словно хлопья снега, летели во все стороны. Хорошо жилось девушке у метелицы. Никогда ее метелица не ругала, а кормила всегда сытно и вкусно. И все-таки скоро начала девушка скучать. Сначала она и сама понять не могла, отчего скучает. Ведь ей тут в 1000 раз лучше, чем дома живется. А потом поняла, что скучает она именно по родному дому. Как там неплохо было, а все-таки она очень к нему привыкла. Вот раз и говорит девушка старухе: «Я очень стосковалась по дому.
как мне у вас нехорошо, а все-таки не могу я здесь больше оставаться. Мне очень хочется родных увидеть. Выслушала ее метелица и сказала: мне нравится, что ты своих родных не забываешь. Ты хорошо у меня поработала. За это я тебе сама покажу дорогу домой. Взяла она девушку за руку и привела к большим воротам. Ворота раскрылись, и когда девушка проходила под ними, посыпалось на нее сверху золото. Так и вышла она из ворот, вся золотом обсыпанная. «Это тебе в награду за твое старание», — сказала метелица и дала ей веретено, то самое, которое в колодец упало. Потом ворота закрылись, и девушка снова очутилась наверху, на земле. Скоро пришла она к мачехиному дому. Вошла она в дом, а петушок, сидевший на колодце, в это время запел: «Кукареку, девушка пришла, много золота в дом принесла». Увидели мачеха с дочкой, что принесла падчерица с собой много золота, и встретили ее ласково, даже ругать не стали за долгую отлучку. Рассказала им девушка обо всем, что с ней случилось, и захотелось мачехе, чтобы ее дочка тоже стала богатой, чтобы она тоже много золота в дом принесла. Посадила она свою дочь прясть у колодца. Села ленивая дочка у колодца, но прясть не стала, только расцарапала себе палец к терновникам до крови, вымазала веретено кровью, бросила его в колодец и сама за ним в воду прыгнула. И вот очутилась она на той самой зеленой лужайке, где росли красивые цветы. Пошла она по тропинке и скоро пришла к печи, где пеклись хлебы. «Ах!» — крикнули ей хлебы. «Вынь нас из печки, вынь поскорее! Мы спеклись уже, мы скоро сгорим!» «Как бы не так!» — ответила лентяйка. «Стану я из-за вас пачкаться!» И пошла дальше. Потом пришла она к яблоне. Яблоня крикнула ей: «Ах, потряси меня, девушка, потряси! Яблоки уже давно поспели!» как же!» — отвечала она. «Того и гляди! Если я начну тебя трясти, какое-нибудь яблоко мне на голову свалится, да шишку набьет!» Наконец подошла лентяйка к дому госпожи метелицы. Она совсем не испугалась метелицы, ведь сестра рассказала ей о больших зубах метелицы и о том, что она совсем не страшная. Вот и поступила лентяйка к метелице на работу. Первый день она еще кое-как старалась побороть свою лень. Слушалась госпожу метелицу, взбивала ей перину и подушки так, что перья летели во все стороны. А на второй и на третий день стала ее одолевать лень. Утром нехотя поднималась она с кровати. Постель своей хозяйки слала плохо, а перину и подушки совсем перестала взбивать. Надоело метелице держать такую служанку. Вот она и говорит: «Уходи-ка ты обратно к себе домой». Тут и лентяйка обрадовалась. «Ну, — думает, — сейчас на меня золото посыпется». Подвела ее метелица к большим воротам. Распахнулись ворота, но когда выходила из них лентяйка, не золото на нее посыпалось, а опрокинулся котел со смолой. «Вот тебе награда за твою работу», — сказала метелица и захлопнула ворота. Пришла лентяйка домой, а петушок, сидевший на колодце, увидел ее и закричал: «Будут смеяться все на селе! Входит девушка вся в смоле!» И так эта смола крепко к ней пристала, что осталась у нее на коже на всю жизнь.
Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.